148. -го. Здесь есть доступные машины, и сейчас нет. Опять же, люди водители паркуются поближе, но опять же, и расписание, когда они ходят, даже информации на сайте нету, что существуют на этом маршруте доступные машины два раза. Единственный вариант прийти, сесть, стоять и ждать. Да, да, просто стоять и ждать. Ну, подойти, я, наверное, к, ну, диспетчеру, выяснить, где тут диспетчер. М ну, можно вот спросить, это, да. Вы подскажете, когда будет доступность? 148? Я не, я не в Доступно это как? А, ну, тут человек даже не знает, что это. Происходит. Это большой Ман, Мерседес, не саполы, чтобы я мог сесть в нее. Такой автобус, в который Максим сможет попасть. Сейчас приедет. А, когда сейчас? У меня пульта управления с водителями нет. Но как у вас путь? же есть график какой-то работы, или как вот как вы работаете? Я не по графику. Привет, я вам не обязан. А где можно интервью? посмотреть? Почему не, не, так? Вы, вы работаете здесь? Мы нет, интересуемся я не как. Здесь. Кто вам вы работаете здесь, вам сказал, вы, что вы... я здесь да, работаю. Вы я продаю часть. А. Извините, Так так вы и сказали что. Ну, а вы спрашивали меня? Мы вас спросили зна не и знаете что? ли вы? Мы не обеспечены. Нет. Не Нет. Не Насколько я знаю, на большие вот как бы вот доступные они же не могут без конца ездить, правильно? Знаете? Я стою на, на конечной подошел на, не на, на маршруте, то почему я не могу узнать, когда она Она узнает детали сейчас, расскажет. Я могу сказать имя, фамилию свою, пожалуйста. Ну, ну ладно. что девушка я, может... Я, Давай так, подождем, она он договорит, не может д... расскажет нам. Не добьемся мы, когда он будет. Вот водитель пойду. Да, да спроси о а, а дис... диспетчера просто. Спроси. Извините, а диспетчер у вас есть? А? Диспетчера можно найти? А, в той диспетчерской, да? И 150-й тоже к нему. Добрый день. Да, добрый Да, да здравствуйте. хотели спросить, когда доступная машина? А, ну, которую я могу попасть. Низкополая, либо двойная. Если такие вообще. Ну, двойная да. инвалиды у нас, по-моему, не на едва, с него спросить. Но, я видел, минут 15-20 назад пришла машина. А, у диспетчера нет? Нет, у диспетчера он диспетчер. Вот, с чаем женщина тоже. Максим, вот такие вот машины. Максим, вот диспетчер сидит. Это девятка, на нем нет, доступной машины. Добрый день. Добрый день. мы по, 149-му не подскажете, когда вот, А, как это все? пишется? Invalid на машине, знал. да, просто об этом, что даже вот на вашем маршруте немногие знают вот такие люди, нет, активные, да, такие, как я, я знаю, я зашел на сайт города, посмотрел, что у вас есть, попросил специально, я живу на поселке, попросил друга Стаирова подъехать, он подъехал на архитекторскую, ему сказали, да, есть машина. Подъезжал, да. Да. То есть я, я этот самый, это было а недели три машине, назад. Я То есть, я, кажется, я пришел я сюда просто узнать удостовериться уже сам да, самолично, да, да, что есть машина, есть. чтобы опять же об этом сказать. Это позитивный момент. Таких машин должно быть ну больше. Ну да, и у 148 больше. их 5, и они не хотят об этом а говорить. Там дикие это люди так. начали чуть ли не бросаться на нас. Просто на 148 другая машина но четко по времени я вам не скажу потому что видите что делается ну да пробка, пробка да есть. то есть ориентировочка но ну, ну, я могу взять, сказать в принципе сказать я ездил на 148 Водители Конечно. на этих машинах, машинах. нормальные а а люди ну, помогли высадили посадили диспетчер дикий на... вот я могу сказать в принципе чтобы единственный наверное на сегодняшний день маршрут, который на 90%, а порой и на 100% загружен доступными машинами. Как, какой? 130 из Ну, вот сейчас будет большой автобус приезжать. Ну, то есть на нем ну, много доступных машин? На нем все доступные машины, все только все. В, те, в те Это розовый, да? Вот? Да. Допустим, на автобусной остановке у диспетчера можно узнать все-таки детали, да, когда будет автобус. А здесь как где нет диспетчера, но ты ждешь троллейбус. Ты ждешь но, троллейбус? Ну, я ты могу сказать, это? есть общая договоренность с троллейбусным депо, что появится информация на остановочных знаках. А в трамваях есть доступный транспорт. Обещали до Нового года запустить на седьмом маршруте первый в Одессе. Доступный трамвай, честно говоря, я живу на поселке Котовского, где курсирует этот э, трамвай, его еще нету. Я, я знаю, во Львове производят трамваи, которые щас... доступен. Да, То есть э... это не нужно их где-то издалека брать, да. они есть у нас в стране. Они... В следующем году должно появиться еще 45 новых машин троллейбусов. троллейбусов. Получается, да европейцы спонсируют на что поменять транспорт? Да. Одесса. да. Но, к сожалению, наше государство Нет. этого не может выполнить. Наш город, наверное, тоже. Но... Это только Одессе при... или все Украины? Нет, это быть. именно по Одессе.